все поспать не прочь, ведь на то она и ночь, чтоб могли мы сладко спать и видеть сны. Ой, только я не засыпаю, почему и сам не знаю. Видно, кошки так устроены. Мяу. Почему? И сам не знаю. Но клубки я обожаю. Ах, какая! Я Ниточка, небесно-голубая. Мяу. Заточим его в лукошко. Пусть поспит он тут немножко. Познакомьтесь с клубками шерстяными. Может быть, мы кажемся смешными, но какие не были мы с виду, никого мы не дадим в обиду. Ах, эти кошки, ах, коты, как сабли, когти, трубой, хвосты. Ах, эти кошки, ах, коты, как сабли, когти, трубой, хвосты. А теперь хочу играть. Что за игры? Надо спать. Нет, играть. Играть, играть. Каравай, каравай, кого хочешь, выбирай. А теперь ты будешь море. Море? Да, прошу не спорить. Это море? Ерунда! В нем не мокрая вода. Нет, ты будешь мячик мой. А ты волчок мой заводной. Нет,
Не мечи мы. Не волчки. Ты извини, но мы клубки. Да чего же вы скучны? Вы мне вовсе не нужны. Сделай лес мне. Я сейчас навсегда уйду от вас. Ниточка небесно-голубая, ах, не такая, как все, совсем другая. И потому так, как хочу, клубками я кручу-верчу, клубками я повелеваю. Вот ушла. И не простилась. Видно, очень загордилась. Я просто с ниточкой играю, а вас, клубки, я уважаю. Ах, эти кошки! Ах, коты! Как сабли когти, трубой хвосты. Я хочу еще признаться, очень плохо зазнаваться. Я исправлюсь, дайте срок. Завяжем дружбы узелок. А мне можно с вами? Как хорошо с друзьями. Ах, утро встало у порога. Собралась ночь в дорогу, взяв с собой волшебный свет луны. Ну, а нам пора ложиться. Утром очень сладко спится. Так уж мы устроены.